Сегодня день был очень-очень хм, необычный. Каким-то поворотным, я бы сказал. Жизнь пробилась, жизнь появилась. Хоть небольшая, но появилась. И подтвердилась, любовь родилась, и свет в жизнь дополнительно пришел. Немного меньше тени стало вокруг, и чувствуется всеми стало, что воздух чище, люди добрее, детей смелее, сила действует их на нас, взрослых, очищает нас и спасает. Дети наши, спасатели, спасители. У них дух Христа, спасателя, чистый дух, он в детях. Потому что только те, в ком есть дух Христа, войдут в Царство Небесное. Это ли спасенные взрослые, как я, возможно, как ты. Или это дети. Дети всегда. Мы нет. Нам к спасению прийти надо. А это не спасение через Иисуса Христа. Это ложь. Ты вот сам веришь в то, что говоришь, что повторяешь и всех ищешь, чтобы они подтвердили тебя. Если ты знаешь и веришь, тебе подтверждение не понадобится. Ты будешь жить, а уже не искать подтверждения. Не будешь говорить, что Иисус путь, а будешь входить в этот путь. Ты вошел, ты учение Иисуса принял, исполнил ты его. Возлюби ближнего, как самого себя, не суди, дабы судим не быть. А осужден ты будешь. Уже поздно. Все судили, все. И Иисус сказал, что кто без греха, брось камень первым. Мы все здесь, в аду, созданные нами, нашими руками, отцами нашими, дедами. И никто не хочет остановить кольцо сансары. Никто. Любовь высвободить истину, чтобы она освободила нас, пленных, магов, обманщиков, воров, на свободу, чтобы мы стали ангелами, архангелами, свободными здесь, на земле, в небесах, чтобы было на небе, как на земле, как на небе, в душе, как в жизни здесь, и в жизни, как в душе, чтобы дети чувствовали себя хорошо здесь, входили, выходили в рай небесный, нам помогали мир спасать, тех, кто здесь, спасать от погибли, потому что этот мир гибнет, да, он гибнет, но мы его спасаем, спасатели за круглым столом, поэтому спасателей надо поддерживать, подтверждать всех. Они делают общее дело, они самое высшее, что у нас есть в обществе в наше время, это спасатели мира и миротворцы, спасатели планеты. Это надо запомнить и всем рассказать, детям всем, чтобы они были такими, стремились вставать, становиться на путь спасения планеты, на Skyway, и создавать новое общество со всеми свободными, каждый по чуть-чуть, как пазл в детстве мы собирали, знали, что для чего-то мы это учимся, и жизнь тоже так, что мы все будем пазлом, станем мы, а кто-то станет картиной целой, такие есть большие части, и кто-то все понимает, и всем может помочь, такие тоже есть, ангелы света, живые, настоящие, да, они среди нас, они из нас, мы, можем стать, каждый из нас может стать ими. Это Иисус говорил и призывал быть сильными, не бояться, веровать, горы сдвигать, чудеса творить, как Он и больше. Вот такие дела. Да. Можно много говорить, но дело не сделается. А можно дело сделать, а потом без дела все поймется.